Приветствую вас, друзья! Сегодня поговорим о том, что такое синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи и что с этим делать. У психологов есть такое понятие, как синдром тревожного ожидания сексуальной неудачи. Он подразумевает психогенное расстройство в сексуальной сфере, во время которого мужчина испытывает страх, беспокойство и, как следствие, нарушение нормального наступления эрекции и раннее семяизвержение. Мужчину не покидают навязчивые мысли, от которых он не может избавиться, от опасения, что не сможет совершить нормальный половой акт, пытаясь контролировать кровонаполнение полового члена. Это состояние относится к числу наиболее частых сексологических нарушений у мужчин. Оно отмечается у мужчин как в молодом возрасте по ряду причин, так и в зрелом возрасте, только причины здесь уже другого характера. Каждый мужчина хочет в постели произвести впечатление на свою партнершу, тем самым повысить свою самооценку и веру в свои силы, что поддерживает его во всех сферах жизни. Поэтому любая случайная или не случайная осечка в постели на глазах у женщины для многих мужчин оборачивается трагедией, вызывает переживания, вследствие чего у него могут сформироваться психологические блоки, которые будут мешать в дальнейшем правильному функционированию организма во время интимной близости. Далее я вам расскажу, чем это характеризуется и как этого избежать. А пока хочу напомнить, что под видео вы всегда сможете найти бесплатную программу для хорошей эрекции, а также ссылки на мои курсы для восстановления и укрепления эрекции и увеличения длительности половых актов. После просмотра видео переходите по ссылкам. Возвращаемся. Психогенное расстройство в сексуальной сфере характеризуется боязнью сексуальных проблем, вызванных сформировавшимися установками в голове. Это и слабая эрекция или ее отсутствие, и раннее семяизвержение. Сильное эмоциональное напряжение перед интимной близостью, может появляться учащенное сердцебиение, потливость, переживание, страх, может повыситься давление и уровень адреналина. Отмечается повышенное внимание к эректильной функции организма во время интимной близости, появляется завышенная важность к самому половому акту. Усугубляются имеющиеся половые расстройства. Например, при раннем семяизвержении эякуляция может произойти до введения полового члена во влагалище. Все это приводит к сокращению числа половых актов. Мужчина, боясь потерпеть неудачу, старается снизить активность половой жизни, а в некоторых случаях и даже ее избежать, то есть избежать полового контакта. Почему так происходит? Какие причины можно отметить? Это и неудачный первый опыт из-за неопытности одного или обоих партнеров. Также это может быть бестактное поведение партнерши при разовой неудаче в постели у мужчины, эмоциональное или физическое переутомление, стресс, депрессия, незнакомая обстановка или обстановка, где мужчина не мог полностью расслабиться и настроиться на половой акт. Может быть, это и алкогольное опьянение. Также это может быть неправильное представление о сексе, сформированное порноиндустрией. Может быть, это неприятный казус, произошедший ранее во время интимной близости. И много других причин. У каждого мужчины они могут быть индивидуальны. Чтобы изменить ситуацию, настроить функционирование организма на правильный лад, потребуются определенные усилия. Так как здесь нет какой-то волшебной таблетки, и все причины возникновения данного синдрома находятся у нас в голове. Вот что может сделать сам мужчина. Если он находится в браке или у него есть постоянная партнерша, то первое, что необходимо сделать, это откровенно поговорить с супругой, адекватно оценить данную проблему и вместе на взаимном доверии и уважении решить ее. Можно самостоятельно проанализировать причины возникновения проблемы и попробовать их устранить, чтобы они не влияли на интимную близость и косвенно на самооценку и всю жизнь мужчины. Если самостоятельно справиться с проблемой не получается, то необходимо обратиться к специалистам, которые помогут снять психологические установки, подскажут, с чем необходимо работать, расскажут о других способах решения данной проблемы. Кстати, в моих курсах по восстановлению и укреплению эрекции и увеличению длительности половых актов также есть методы психологической перезагрузки и снятия негативных установок. Все ссылки на них и на мои контакты вы сможете найти под этим видео. Переходите после просмотра. Надеюсь, что данное видео было для вас полезно. Делитесь им с друзьями. Буду благодарен вашей подписке на мой канал. Обязательно жмите колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Да пребудет с вами мужская сила. До свидания.